Слава Богу, у меня все-таки сегодня это праздник, да? То, что мне нравится в России, это о том, что много праздников. Это особенность России. Здесь много праздников. День защитника, день собака, день кошка, день... Вот. Я просто думаю, что насколько уже есть 8 марта для женщин, чтобы мужчины, и есть еще день защиты детей, да, чтобы мужчины не обиделись, они передумали 23-го, ладно, все равно будем праздновать, спасибо за государство, за праздник, аллилуйя. Но давайте открываем нашу Библию. До того, как мы открываем Библию, и то, что я буду говорить сегодня, это одна из откровений, которые Бог мне дал когда-то. У вас была такая ситуация, когда вы проходите через какие-то сложные моменты жизни, а Бог молчит. У вас был такой? Я думаю, что мы все проходим через это. Это просто неизбежно. Потому что это обязательный путь. Вы поймете потом почему. Вот. Я долгое время не смог понять. И однажды я сижу так. И я прямо сидел в комнате. Господи, хоть бы что-нибудь скажи. Если хочешь, ругай, не знаю. Что-нибудь скажи. Облегчай, хоть что-нибудь. Тишина. И так получилось, что я уснул. Не дождался. Просто я думаю, что как в Библии написано, что Бог говорит по-разному. Если христиан не слушает, или не хочет слушать, может быть, не был внимательный, тогда он приходит, да, когда он древит и спит. И там Бог начал мне говорить во сне. То, о чем я буду говорить. Поэтому я хочу поделиться с вами просто. Это просто я эти последнее время, это почти, он меня так сильно коснулся, так сильно. Аллилуйя. Вот, давайте открываем. И после этого откровения у меня родился серия проповедей. Тема называется «Божья школа». Божья школа. Это по-русски, да? Божья школа. Окей, good. Вот. Тема называется «Божья школа». Там я взял «Божья школа истории Яков», «Божья школа истории Иосиф», «Божья школа истории Моисей. Поэтому это такие. Потому что в жизни каждого из этих людей есть какой-то особенный, есть что-то общее, но есть особенность в жизни каждого из них. Поэтому это такие продолжения. Я думаю, что и в будущем будет «Божья школа». История Виталия, наверное. Но она еще не закончена, она еще пишется, поэтому пока рано об этом проповедовать. Да, брат мой? Вот. Окей, давайте мы возьмем сегодня Божья школа, история Яков. История Яков. Да, возьмем сначала историю Яков. Прочитаем немножко. Это Исаия 43 глава. Библия есть у тебя? Исаия 43. Исаия 43. Мы читаем с 1 стиха. «Ныне же, так говорит Господь, сотворивший тебя, Яков, и устроивший тебя, Израиль. Не бойся, ибо я искупил тебя, назвал тебя по имени твоему, ты мой. Будешь ли ты переходить через воды, я с тобою. Через реки ли они не потопят тебя? Пойдешь ли через огонь, не обожжешься, и пламя не опалит тебя. Ибо я Господь Бог твой, святой Израилев, Спаситель твой, в выкуп за тебя отдал Египет, Эфиопия и Савею за тебя. Так как ты дорог в очи мои, много цен,
я возлюбил тебя, то отдам другие люди за тебя, и народы за душу твою. Не бойся, ибо я с тобою. От востока приведу племя твое, и от запада соберу тебя. Северу скажу, отдай, и югу не удерживай. Веди сыновей мои издалека, и дочерей мои от концов земли. Каждого, кто называется моим именем, кого я сотворил для славы моей, образовал и устроил. Аминь. Посмотрите, это пророчество, это слово не касается только Израиля. Аминь. Потому что здесь он обращается к еврейскому народу, к Израилю, в определенный период их жизни. Но здесь не касается только Израиля. Он говорит о том, что каждого, кого я сотворил и образовал, кто он, который я назвал под моим именем, да? Он говорит, вот, он дорог в Божьих глазах. Я хочу тебе сказать, что ты Божий возлюбленный. Ты очень ценный в Божьих глазах. Ты очень дорог для Господа. Аминь. Проблема бывает у многих верующих в чем? В том, что иногда бывает, что мы пытаемся мерить Божью любовью с какие-то материальные блага. У меня большой дом, аллилуйя, Бог меня любит. У меня крутая тачка, аллилуйя, Господь вообще клевый. Да? Или у меня жена красавица, или муж такой хороший. Бог вообще классный. А если эти вещи не будут, Бог еще будет классный. Конечно, Он классный. Конечно, Он тебя любит. Я даже тебе сказал, что Он любит тебя не потому, что у тебя служение, у тебя все получается от служения. Он тебя любит даже, когда ничего не получается. Он тебя любит даже, когда ты в грязи, может быть, упал в грехе. Как? Вот так. Потому что в Библии написано, Бог есть любовь. Аминь. А Его любовь не зависит ни от как мы себя ведем или как мы себя чувствуем. И иногда это трудно люди воспринимать, что как Бог может любить грешник. В Библии написано, что Он возлюбил нас, мы еще были грешники. Вы знаете об этом, да? Что мы еще были грешники. Это Павел пишет послание к Римлянам, что Он возлюбил нас, мы еще были грешники. Другими словами, любовь Божия, это не потому, что я так стараюсь жить святой жизнью, я такой святой, не грешу, не курю, не пью, и у меня погоны за святости. Как? Мой любимый боксер это Макгрегор, он ходит. Нет, не от этого зависит. Правда? Потому что, посмотрите, в Библии написано, по-моему, послание к евреям, он говорит о том, что чтобы мы подбадриваем друг друга, чтобы мы все вошли в Божий покой. Многие верующие не вошли в Божий покой. Как? Они трудятся, они стараются каким-то образом заслужить Божьей любовью. Это как будто Бог никогда не доволен им. Им надо постоянно стараться, постоянно. У них нет покоя в сердце. Трудно так жить и трудно так служить. Аминь. И на самом деле, любое служение к Богу основано на любви. Как? Когда я понимаю, что Бог меня любит, я верю в Его любовью, и Его любовью толкает меня в действие. Я служу Богу, потому что Он любит меня. Он возлюбил меня. Я не стараюсь заслужить это любовью, потому что Христос – это доказательство этой любовью. Аминь. Поэтому я тебе сказал, что Бог тебя любит, и ты очень ценный в Его глазах. Но не в том основании моей проповеди. Это просто так тебе в подарок, в бонус о том, что ты меня принял. Поэтому я тебе чуть-чуть поделюсь так просто. Вот. Но мне нужно 2 человека здесь. 2 человека. Да, брат мой, иди сюда.
Да, классно. Идите сюда, пожалуйста. Давайте сначала уберем кафе, да. Сюда, ко мне. Ко мне. Вот. Стойте здесь. Нет, не будет. Стойте здесь. А вы здесь. Посмотрите кое-что. Библия говорит о том, что Бог говорит, я сотворил кого? Яков. И образовал Израиль. На французском написано так. Я сотворил Яков и формировал Израиль. Другим словом, Яков, он был сотворен, это сырой продукт. А Израиль, это уже перерабатываемый продукт. Вот. Поэтому он говорит о том, что посмотри. Израиль, он был сотворен, он был рожден. Нет, Яков вернее. Но Израиль, он был воспитанный и формированный. Но Яков и Израиль, это один и тот же человек, это не разные люди. Но в чем фишка? Фишка в том, что в Яков уже был там Израиль. Вау, вы ловите? Но посмотрите. Савл, там уже был Павел. Симон, там уже был Петр. Вы меня слышите, да? Каждый человек в этой жизни приходит с определенным потенциалом, с определенной способностью. Вот почему он говорит, Иеремия 1 глава, он говорит о том, что до того, как ты был формированный в утробе матери, я познал тебя. Я призвал тебя быть пророком для народа. Алло? Яков, он был прирожден быть влиятельным человеком. В нем был целая нация, целый народ Израиля. Ну, конечно, Яков сам об этом не знал. Поэтому он находил еще хулиганил, смог воровать чужое место, смог еще работать 14 лет ради женщины. Нет, ну не про тебя вообще-то. Это про Яков, ты только пример. Вот, ну. Послушайте. Но, если Яков не проходит подготовка, не проходит процесс формирования, он никогда не станет Израилем. Потому что Израиль – это благословен. Израиль – это умножение. Израиль – это принц. Вы меня слышите, да? Если Яков отказывается пройти Божьей школы, он никогда не станет, кем он должен быть, кем он призван быть. Вы меня слышите? Яков – это человек сильный. В Библии написано, во всей истории, читайте Библию внимательно, единственный человек в Библии, который написано, он сражал против людей, и он сражал против Бога. Самое удивительное, он победил. Это кто? Это Яков. Яков – это я. Это Яков, это я умею. Я, мне. Это Яков. А Израиль, ой, Исаак, пожалуйста, Исав, помилуй меня. Это человек, который уже уповает на Господа. Это человек уже сокрушен. Вы меня слышите, да? Спасибо вам большое. Присаживайтесь, пожалуйста. Да, благословит вас Господь. Ну, посмотрите. Я всегда говорю людям о том, что библейские школы или семинар недостаточно, чтобы делать тебя служитель Божий.
Семинар это только час, это хорошо. Библейская школа это хорошо. Изучать Библию это хорошо, это только час. Но есть другая школа, где Бог формирует и готовит свои хорошие, великие служители. Это Божья школа, где сам Дух Святой является преподавателем. Аминь. Там это не теория. Там мы идем на практике. Почему апостол Яков пишет 1 глава? Он пишет о том, что радуйтесь, когда вы проходите через различные испытания. Радуйтесь. Потому что испытание вас что производит? Что испытание производит? Терпение. А как вы думаете, что в терпении вырабатывается? Вы скажите мне. Ты спал ночью, или ты помолился, ты постился, и на тебе подарок терпения. Нет, дорогие друзья, так не происходит. Я раньше как думал, вера возрастает через испытание. Нет. Вера возрастает через Слово Божие, а терпение приходит через испытание. Вы со мной или нет? Терпение это происходит через испытание. Это то, что я называю Божья школа. Там бывает не всегда сладкий. Не всегда. Потому что бывают моменты нашей жизни, когда Бог тебя обучает, Он тебя преподает теорию. В воскресенье ты приходишь на собрание. Крестьяне приехали из Красноярска, тебя преподавали, а потом еще кто-то другой придет, а может быть в этот день ты прогуливал занятия. Ну, у тебя были важные дела, может быть, работы. А там рассказал о тех теориях, которые придут на экзамен. Ладно, Бог тебе, ладно, может быть, он придет там, но на лабораторной работе, на домашней группе. И домашний групп тоже прогуливал. Может быть, на лидерской встрече, может быть, я его там жду. А там тоже никогда. Угу. А когда мы сдаем экзамен, там не выбирают, кто прогуливает, кто не прогуливает, кто знает, кто не знает. Мы все сидим и сдаем экзамен одинаково. Но в чем фишка? Как вы думаете? Ну, кто здесь сдавал экзамен вообще-то? Я знаю, что многие из вас прогуливают даже экзамен. Ладно. Но посмотрите. Я кое-что заметил. Единственный момент, когда преподаватель молчит, это когда? Это когда ты даешь экзамен. Ты понимаешь, почему иногда Бог молчит? Потому что, когда ты даешь экзамен, преподаватель обязан молчать. А почему он должен тебе подсказывать? Ой, Господи, что мне сделать? Мне тяжело. Молчит. Это не потому, что его рядом нету. Нет, в зале он присутствует. Потому что ему надо проверить, кто шпоргалка использует. Поэтому он стоит там. Может быть, тебе бумага надо, может быть, ручка. Но он должен стоять и контролировать. Но молчит. О, Господи, ну покажи мне, как решить этот вопрос. Было время, когда я тебе ждал. Я об этом говорил на занятии. Но после экзамена ты можешь еще иди посмотреть. Возьми учебник у кого-то, посмотри. А в этот день ты прогуливал. Божье молчание, это не всегда значит, что Бог отсутствует. Божье молчание не говорит о его отсутствии. Один из причин, потому что ты проходишь то, что Библия называется испытание.
Апостол Павел правильно об этом говорит. Он назвал это времени испытаний. Потому что бывает, Бог тебя обучил, ты освоил материал, испытывает. Вау, классно, у тебя все получается. Он тебя продвигает вперед. Не получается. Давайте мы будем еще повторить, пока ты не освоил материал. Там по-другому никак. Я точно вам говорю, там никак по-другому. Ори, кричи, пытайся даже. Вообще никак. Один пастор мне рассказал историю. Когда Бог его призвал, у него был бизнес, и Бог ему призывает там, быть пастор. Как-то. И во сне, он увидел во сне, у него был такой сон. Ему надо пройти через маленький туннель такой. Он думает, в чем проблема? Пройду через туннель. Он пытается пройти, а карманы не могут лезть, потому что там много денег. И там рядом туннель был такой маленький дырка. Он думал, я положу там деньги, когда я буду в другую сторону, я заберу эти деньги. Он взял все деньги, которые были в кармане, и положил туда. И он прошел, и так и прошел. И деньги остались. Иногда мы так пытаемся, ладно, на времени я здесь оставлю, а потом туда я заберу обратно, а там вообще никак. Послушай, с Богом там шпоргалка не работает. Это я тебе точно говорю, шпоргалка там не работает. Подсказка там тоже не работает. Послушай меня. Когда приходит в нашей жизни эти моменты, часто бывает, что люди пропадают в депрессии. Кто-то потеряется. Кто-то вообще начинает орать, как я. Кто-то вообще обижается. Это бесполезно. Это я тебе говорю. Я там был. Это вообще бесполезно. Ори как хочешь, поплачь как хочешь. Ты поплакал, он тебе говорит, все будет хорошо. Давайте возвращаемся там, где мы остановились. Потому что ты находишься в Божьей школе. Аминь. Поэтому апостол пишет о том, что когда мы проходим через различные трудности, различные испытания, он говорит, радуйтесь. Да, первое время, первый взгляд, нет причины там радоваться, если по-честному. Причины вообще нету. Но тебе говорят, радуйся. Ты знаешь почему? Потому что это один из способов выжить в этой ситуации. Только радоваться, даже без причины. Понимаете, да? А зачем рад? Просто начинай смеяться. Таким образом, может быть, помазание сойдет, помазание радости. Вы знаете, что есть такое елей, да? Елей радости. Может быть, она так сойдет. Но я к тому, что когда испытания в нашей жизни, это не говорит о том, что Бог от нас ушел. Или мы что-то делаем не так. Все трудности, вещи, которые происходят в нашей жизни, не всегда бывают от дьявола. И не всегда бывает, что потому что мы где-то согрешили. Или потому что мы недостаточно молимся. Мы не постимся. Много верующих, они реально думают, что только благодаря их молитве Бог их благословляет. Вы в это верите? А я в это не верю. Потому что в Библии написано, Он дает солнце на праведник и на неправедник. Свое благословение и на верующих, и на неверующих. А как вы думаете, Он их любит? Любит. Поэтому Он послал Иисус. Не только из-за молитвы. Моя молитва это вообще очень такой маленький час. Когда я понял это, моя молитва изменилась. Я понял, что молитва это наслаждаться просто общением с Ним. А раньше был дай,
Мне. Я вам говорю, что есть много вещей, которые Бог делает наши, вообще, которые мы не спросим. Вообще. Потому что если тебе надо заслужить из-за твоей молитвы, тогда, когда ты просыпаешься утром, начинай молиться за ногти, начинай молиться за кожу, начинай молиться за нервы, за глаз, за нос, за это, за рубашка, за все. У тебя хватит времени? Ты точно на работу не пойдешь в этот день. Вы понимаете, да? Поэтому я вам говорю, что это правда. Есть много вещей, которые Бог делает в нашей жизни, не потому что мы молимся. Это Его благодать и милости. И много вещей, которые мы достигаем в этой жизни, не потому что мы святые, не потому что мы много молимся. Я всегда говорю себе, если я надеюсь только на мою молитву, если спасение этот мир зависит только от моей молитвы, я думаю, что весь мир был бы отказался в аду. Потому что моя молитва, она вообще ничто. Очень мало. Я не говорю, что не надо молиться. Поймите меня правильно. Я говорю о том, что есть то, что я называю благодать Божия. Его благодать, которая, когда не от нас зависит, это Его милость. Когда ты дышишь кислород, твои собственные легкие, благодать Божия. У меня на занятии там маленькие дети. Я преподаю английский. И однажды один из них там, пукнул. И другой, фу. Но ребенок состыдный. Я говорю, ребята, вы знаете, что день, когда ты перестанешь пукнуть, тебе уже конец. Да? Потому что это естественная функция нашего организма. Если это отсутствует у тебя в организме, все, надо обращаться к врачу. Это тоже благодать Божия. Угу. Я помню один пастор, Царство Небесное. Он заболел, у него был рак. И он говорит, чтобы пописать, я молился. Прикинь, чтобы ему писать, ему надо молиться. А кто об этом думает? Ты просто бежишь, что твои силы летят, а обратно и все. Но он молился. И он говорит, когда я пописал, я сказал, спасибо тебе, папочка, я пописал. Потому что это был день очень тяжело. У него был рак. Я к чему? Я к тому, что иногда мы забываем эту сторону. Мы хотим все наши собственные. Потому что, как брат говорили сегодня, что иногда, потому что мы трудимся, у нас что-то получится, мы надеемся на наши собственные силы. Я это добился. И самое печальное в этой истории о том, что стандарт этого мира мы начинаем это притащить в церковь. Если 30 лет, у тебя нет дома, у тебя нет машины, у тебя нет что-то еще. Вообще все, ты ничего не добился в жизни. Откуда люди взяли это? Столько людей, которые я знаю даже в 60 лет, всю жизнь прожили, а в один день все изменился. В один день. И я всегда говорю, Бог может сделать в один день то, что ты не смог сделать за 30, за 40, за 50, за 60, не за сколько тебе, в один день все может измениться. Я помню, однажды показал, по-моему, это давно показал на первом канале, человек, который в Москве в мусоре. Нашел он больше 1 000 000 рублей. Он работал этим. Те, которые убирают мусор, машины, которые. И нашел деньги, мусор. Там без этикетки, кому принадлежит. Как ты будешь это объяснить? Не знаю. Он об этом молился? Нет. Он проснулся утром, надеялся, что-то... Нет.
Как ты можешь это объяснить? Никак. Дорогой мой, я к тому, что трудиться – это хорошо, это нормально. Но есть другую сторону, которую я называю благодать Божия. И когда мы проходим через различные испытания в нашей жизни, мы всегда должны помнить о том, что есть благодать Божия в моей жизни. Аминь. И испытания, когда они приходят не для того, чтобы разрушить наши жизни, не для того, чтобы мы избежали церковь. Послушай, вы когда-нибудь сидели в самолете, да? Вы когда-нибудь... Я помню, однажды я ездил. Я летал в Египет, те, которые летали в Египет, особенно в Каир. Они знают, что когда ты приближаешься там в Каир, сколько раз я туда летал, всегда в этот момент, всегда. Первый раз я так испугался. Я думал, что все, нам конец. Когда приближаешься в Египет, там такой зон есть, где самолет сильно трясется. Это называется зона турбулентности, да? Вы слышали? Когда я летал там второй раз, я уже был опытный, я уже не боялся, как один священник там. Второй раз, я летал там со священником, он начал молиться, перекрестился. Отказывается, что священник тоже. И как раз нам только что дали покушать. Все бросили, все перестали кушать. Тишина. Все смотрят, что же происходит. Но, послушай. Кто из вас, когда вы собираетесь войти в самолет, спросит у пилота, покажи мне документ о том, что ты умеешь управлять самолетом? Никто, правда же? А вы знаете, что большинство этих самолетов, которые там управляют самолетом, большинство из них это ребята, которые недавно закончили курс. Это я вам говорю. Я тоже недавно нашел статью, где человек написал, что большинство авиакомпаний берут их, потому что дешевые. Потому что опытный пилот, он стоит дорого. Ну, я так читал в статье. Но мы сидим в самолете, правда же? Ты же не знаешь, что это новичок там сидит, там управляет, это самолет, который сидит. Конечно, он там не один, естественно. Но что мы делаем? Мы просто по вере, да? Мы доверяем ему. Все равно, когда мы уже подняли воздух, там уже делать нечего. Ну, вообще ничего уже нельзя изменить. Правда же? Все равно никто никогда там не остался в воздухе. По-любому мы все отпустимся. Вот. Поэтому, кому как отпускайся, вот самое важное. Посмотрите. Когда мы проходим через различные испытания в нашей жизни, как раз этот момент, когда надо наше доверие подтвердить в Господе. Зная, что кто начал это доброе дело в нашей жизни, он доведет это до конца. Когда Бог нас ведет, даже если мы встречаемся, какие-то моменты неприятные в нашей жизни, мы должны верить, что у нас все будет в порядке, потому что Господь нас ведет. Каким ни была бы турбулентность, мы должны всегда верить, что у нас все будет в порядке. Турбулентность – это зона, она никогда не бывает долго. По-любому закончится когда-то. Ты со мной или нет? Когда мы проходили через эти моменты, сколько я летал в самолет, я много летал. Я не видел, ни один пассажир говорит пилот: «Эй, пилот! Слишком сильно трясет, остановись, я хочу выйти». Вы такого видели? Никто так не делает, правда же? Никто не прыгает в самолет, потому что сильно трясет. Пожалуйста, остановись, слишком сильно. Умереть не хочу. Потому что когда сильно трясет, что пилот обычно делает?
Дорогие пассажиры, мы проходим через зону турбулентности. Ваш ремень. Ага. Исайя 30:15, да? Именно в спокойствии и уповании на Бога придет что? Ваше спасение. Библия написано, именно в спокойствии и уповании на Бога придет ваше спасение. Так написано в Библии. Это не время для того, чтобы роптать, обижаться на кого-то. Не надо уйти из церковь, потому что все не так в церковь. Бывает, когда сильно трясет тоже в церковь. Не избегай церковь, потому что все трясется. Не надо уйти от мужа, потому что финансы, как сказать, турбулентность происходит в финансовой жизни, может быть в бизнесе. Не надо уйти от жены, потому что у него там эмоции трясутся. Бывает такое, бывает, это нормально. Это нормально. Я всегда говорю, вообще, если жена не капризная, надо уже задавать себе вопрос, если она вообще женщина. Нормальная жена должна быть капризной. Это нормально. А если мужчина капризничает, это ненормально. Это уже ненормально. Вот, ну, вы меня слышите, да? В Библии написано, нам придется все пройти через это. Потому что, если не пройдешь через это, ты не станешь, кем Бог хочет тебя видеть. Конечно, много проповедников, которые, когда они проповедуют, они вам не расскажут, через чего они прошли. Они вам скажут, сколько успех, который они добились. А иногда это требует время. Время. Если вы читаете историю Иосифа, 37 глава. Посмотрите, что происходит там. Иосиф живет своей обычной жизнью. Он родился в большой семье. Прекрасное отношение с папой. Он был любимчик. Он не спросил Бога, чтобы Бог ему какие-то видения, какие-то сны, какие-то пророки. Он вообще об этом не думал. Он это не спросил Бога. Но внутри Иосиф, там был, там жил министр экономики в Египте. А братьев, они не знали об этом. Поэтому я всегда говорю людям в церкви, мы должны уважать друг друга. Потому что сегодня ты не знаешь, кто сидит с тобой рядом. Я много чудес видел на этом свете. Ты не знаешь, кто сидит сегодня рядом. Относитесь с осторожностью и с уважением к подросткам, к молодежи. Потому что эти подростки и дети, которые ходят, вы не знаете, кто среди них, кто есть кто на самом деле. Когда Иосиф вошел в Египет, его взял, его купили, он был как раб. Он вошел в Египет. Если сказали египтяне, что вот ваш министр экономика, вы ведете министра экономика сейчас, они бы это вообще не поверили бы. Послушайте меня. Иосиф живет свою жизнь. И Бог приходит, и ему дает сон, ему дает видение о будущем, кем он будет. Но Иосиф не знает, по каким путям его надо пройти. И он не знает время. А в Библии написано, у Бога есть что? Срок и времена.
Я уверяю вас, Бог никогда не забудет. Если однажды Бог тебе что-то показал, хоть во сне, или Он тебе однажды дал какое-то пророческое слово, может, не знаю, какое-то слово Он тебе дал, если это было от Бога, это для время. Иногда кажется, что Бог забыл. Он не забыл. Моисей знал, что он будет спаситель еврейский народ. Он знал об этом. Испугался, убежал там. 40 лет прошли. Ему показалось, что Бог забыл. Бог не забыл. И потому что он еще не был готов. Ему надо было бы пройти через школу. Как только он уже сдал экзамен, Бог сказал: Моисей, ты самый терпеливый человек, который я когда-нибудь видел на земле. Ты готов? О, Господь, я не умею говорить. Умеет, не умеет. Пошли в Египет, я сказал. Посмотрите, Иосиф, ему 17 лет, когда Бог ему дает видение. Совсем подросток. Больше 10 лет прошли до того, как это исполнился. Ему показалось, что а что с моим сне? Он отказался в этом доме, а потом в тюрьме. А вообще, что я тут сделал? А что я такого сделал? Не так, чтобы я здесь отказался. Кто вам сказал, что много плохих вещей, которые происходят с нами, это потому что мы что-то не так сделали? Кто создал ночь, а кто создал день? Разве не Бог? Конечно, Бог. В Библии написано: бедные и богатые, Бог все им создал. Вы знаете, что это Бог создал Люцифера, да? Вы знаете об этом, да? У вас никогда не приходили мозги назвать ваш ребенок Люцифер? Не, no. Если человек приходит: меня зовут Люцифер. Вы начнете изгонять. Не, послушайте. Люцифер — это прекрасное имя. Это звезда. Читайте внимательно. Люцифер, ангел-звезда. Он был прекрасный, красивый. А сатана — это уже другое дело. К сожалению, многие называют себя сатана и сатанов, и сатан. А Люцифер не хотят. А Бог создал Люцифер. А потом он стал сатана, обратную сторону. Вы понимаете, да? Я к чему? Иногда некоторые моменты в нашей жизни, которые нам бывают неприятно, Бог допускает это. Это правда. Я понимаю, что современная церковь, современное Евангелие, как любящий Бог может допускать это. Допускает. Однажды люди спросили у Иисуса: ребенок, который родился, глаза не закрыты, он не видел. Потому что в религиозной менталитете фарисеев, если у тебя есть проблема, это потому что ты согрешил, или твои родители согрешили. А Иисус приходит: ни родители, ни он согрешил. Это было для чего? Божью славу. Как это объяснить? Читайте историю Лазаря. О, Иисус, Лазарь болеет. Ну, я понял, приду. А Иисус приходит, когда уже Лазарь похоронили, уже гроб закрыли. Он говорит: пошли разбудить его, он спит. А если он спит, он проснется, в чем дело? Нет, вы не поняли. Лазарь умер. Вы знаете почему? Потому что Иисус, Бог, никогда не видит поражения в твою жизнь.
Когда он смотрит на тебя не как поражен, не как неудачник. Он смотрит тебя через глаза Иисуса, глаза победителя. Бог не призвал тебя к неудачной жизни, Он призвал тебя к успешной жизни. Поэтому даже когда Лазарь уже умер, когда он спит. Почему? Потому что Бог знает, что Он может сделать, даже через эти трудности, эти обстоятельства, через которые ты проходишь. Лазарь умер. А Иисус говорит: слава Богу, что меня здесь не было. Потому что на самом деле это для вас. Чтобы вы поверили во мне, и вы поверили в Отцу. Как мы можем это объяснить? Разве не было бы попроще просто исцелить Лазаря? Зачем надо было бы ждать, чтобы он сначала умер? Это было, чтобы явился Божья слава. Есть много таких вещей, иногда мы не хотим трогать. Бог, Он слишком нас любит, что Он не может допустить. Может. Да, некоторые моменты, они реально напугают. Вот моя дочь, она бегает, Эмилия. Если я вам показываю фотографии, как она родилась, если мне тогда так сказать, что она будет бегать, ходить, мне было трудно в это верить. Очень трудно в это верить. Эти ноги в этот час, они так были перевернуты. Эти стопа здесь тоже были, оба ноги, не одна нога, оба ноги. Я иногда задавал Богу вопрос: ты объясни мне, пожалуйста. Я понимаю, может быть, я не такой классный служитель, может быть, я один из хулиганов среди твоих детей, я понимаю. Но при чем тут моя дочь? Она при чем? Вы понимаете, да? Иногда мы хотим объяснений, чтобы Бог нас объяснил все. Есть вещи, которые ты никогда не найдешь объяснить. Это я тебе правду говорю. Никто не может тебе объяснить. Бог так специально сделает. Но бывает, есть момент, когда все уже совершилось, тогда ты поймешь. Иосиф, он сидит. Что я сделал, чтобы отказался в этой ситуации? Вроде бы такого ничего не сказал. И я очень благодарен Богу. Вы знаете почему? Потому что часто бывает, что вы, наверное, это заметили, что иногда бывает, Бог тебе показывает, часто, не иногда, часто бывает, Бог тебе показывает красивые картины. Вот такой ты будешь, великим пророком, великим евангелистом. Через тебя вот так много будет. У тебя будет такое служение. Аллилуйя! Ты приходишь в церковь, Бог мне сказал, что я буду такой, я буду исцелить больных, я буду такой классный, я буду крутой бизнесмен, вот так. Слава Богу за Божью мудрость. Но есть другой час, который Он тебе никогда не показывает. Ты нашел красавицу в церковь, она такая красивая, классная. Ты молишься: Господь, это она, Бог, это она. Я даю зеленый свет, бери. И пророк, у тебя будет прекрасная семья, классный брак. Да-ла-ла-ла. Вау. Самое лучшее, да. Подписали эти бумаги в ЗАГСе, благословил, и все. Пути назад уже нету. А теперь только начинаем.
А потом уже через несколько, пастор, я, наверное, ошибся. Нет, ты не ошибся, все нормально. Именно ты поймал то, что надо. Да. Это не ошибка. Ну, правда, некоторые думают, но они забывают, что до того, как они там отказались, они молились. У них было даже откровение. Они забывают эти откровения. Потому что я заметил, что все влюбленные, они часто видят откровение, получают откровение. Вы заметили это, да? Но они забывают об этом теперь. Это уж, наверное, я ошибся. Нет, ты не ошибся, все правильно. Добро пожаловать в семейной жизни просто. Да. Но это то же самое, хоть со служением. Если я знал, что меня ждал в России, я, наверное, никогда не приехал бы сюда. Я, наверное, у меня было время, когда я вообще хочу собрать чемодан и обратно. Но Бог мне такой классная картина. Вот такой. Вот я буду то сделать. У тебя жена вообще будет... Потому что русские женщины... Ради русской женщины я готова туда идти. Посмотрите. Божья мудрость, здесь она заключается в том, что Бог тебе не покажет ту сторону, которая является частью твоего подготовки. Почему? Потому что если Он заранее тебе это покажет, ты ему, спасибо тебе за обещание. Мне все нравится, классно. Но бери. Не хочу, пожалуйста. Да. Потому что иногда это через слез, через разочарование, через одиночество, через печаль, через боль. А как по-другому? Делать так, чтобы золото блестело. По-другому никак. В этом есть благо. Брат точно сказал, что это благословение тоже, когда ты ты мало знаешь. Потому что если Бог бы тебе открыл, чтобы ты все знал. Если вы все знали про нас здесь, я думаю, что ты здесь не сидели бы. Поэтому Божья благодать в том, что покрыл, просто Он положил руки, чтобы ты проходили мимо и не видели ту сторону. Вы со мной или не со мной? Поэтому я к чему, дорогой мой? Я к тому, что... о том, что ты не понимаешь, что с тобой происходит. О том, что... посмотри, если ты уже молился, ты уже изгонял, за тебя помолился. Я думаю, что пора остановиться и понять, что... Может быть, это вообще не дьявол. Может быть, ты уже покаялся, ничего не меняется. Может быть, дело не в покаянии. Может быть, тебе пора остановиться и задавай Богу вопрос. Господь, что ты хочешь меня научить через этот момент, который я прохожу сейчас? Что ты сделаешь в моей жизни именно сейчас? Иосиф пережил то, что, конечно, не желает, что кто-то... Потому что это было одиночество, это было отверждение, это было предательство. Читайте внимательно эту историю. Вроде бы люди должны были бы радоваться, что среди нас Бог кого-то поднимет. И он пошел рассказал, ой, Бог мне дал пророческий сон, ой, Бог мне показал, что я буду такой. Послушай меня. Не всем всегда будет приятно от твоего успеха. Не все. Не всем будет радоваться от твоего успеха. Не все. Это правда. Твой успех будет привлекать, да? Привлекать к тебе и враги, и зависть людей.
И в церковь тоже бывает. Это правда. К сожалению. Я это видел. Бог начинает кого-то подниматься в церковь, действовать через кого-то. Может быть, через какой-то дар. Сразу начинает придавить. Да, ты кто здесь? Да, мальчик. Это не мудрость. Это не мудрость, дорогие друзья. Поэтому это нормально. Если даже бывает, что ты стал христианином, ты думаешь, что все будет, вау, наконец-то он изменился. Я слышу историю одного, который говорит, лучше, чтобы он остался наркоманом, чем войти в вашу секту. Не всем будет приятно, чтобы у тебя все получается. Не всем будет приятно, чтобы ты живешь правильно. Те, которые учились, они знают, что двоечник, они любят быть вместе. Они постоянно показывают, эти отличники. Они вообще гонго. Отличники гонго, а мы вообще классные. Поэтому мы двоечники. Они постоянно показывают. И я также видел это. Если человек живет святая жизнь, он религиозники, эти религиозники. Человек живет святая жизнь, он религиозник. Послушай меня. Если Бог начал что-то сделать в твою жизнь, не важно, о чем об этом думают люди. Им это приятно или неприятно, это ничего не изменит. Ты меня слышишь? Они тебя завидуют, они рады за тебя, это ничего не изменит. Поэтому не обращай внимания на них. Живи твою жизнь, проживай то, что Бог призывает тебя сделать. Тогда зачем Бог допускает все это? Посмотрите, 2 Коринфянам, 1 глава, по-моему, 2 Коринфянам, 1 глава, он говорит такие прекрасные слова. Сейчас я открою 2 Коринфянам, и время пошло. 2 Коринфянам, 1 глава, 5 по 6 стих. 1 глава, 5 по 6 стих. Я уже заканчивал, я сказал, что я буду короткий сегодня. Вот. 5 по 6 стих. Вот что он говорит. Как умножаются в нас страдания Христовы, умножайся Христом и утешение наше. Скорбим ли мы, скорбим для вашего утешения и спасения. Если вы читаете книгу Бытия, 45 глава, по-моему, 5 стих, Иосиф говорит такие вещи. Он успокаивает своих братьев. Они жалеют, что они его продали и так далее. Он говорит, успокойтесь. Не вы меня продали. Это Бог мне послал впереди. Это был для вашего спасения. О чем это говорит? Это уже когда вся история уже закончена. Тогда Иосиф понял, почему он проходил через все это. Не надо торопиться сделать вывод. Не надо торопиться. Не надо торопиться сделать вывод. Нет, не торопись. История еще не закончена. Бывают некоторые вещи в моей жизни, я просто стою, наблюдаю, как же все это заканчивается. Не торопись сделать вывод. Раньше времени. И иногда, когда ты читаешь книгу, или вы когда-нибудь смотрите фильм, как-то не очень интересно. И иногда бывает, что в конце становится так интересно. И иногда бывает последняя страница, там, вау, так классно. Я к чему? Твоя история, она еще пишется. Она еще не закончена. Не надо делать вывод раньше времени. Бог еще не закончил.
Если люди смеются, пусть смеются. Посмотрим в конце. Иногда тебе кажется, что ты один, который проходит через такие моменты. Нет, ты не единственный. Кто-то уже прошел через этот путь. И кто-то где-то проходит через подобные испытания. Поэтому апостол Павел пишет, когда мы проходим через различные страдания, на самом деле это для благословения другим людям. Почему именно тебя Бог выбрал? Чтобы ты прошел через это. Потому что Он хочет, чтобы ты был твой источник благословения для других людей. Потому что бывают вещи, которые мы можем слушать или читать в книге, а другие дела, когда ты прошел через это. Это имеет более силу. Люди будут тебя слушать, потому что они понимают, то, что этот человек нам рассказывает, это не теория, он это пережил. Он понимает, о чем он говорит, он нас понимает. Другим, по-другому, именно так Бог формирует люди. Вы помните, пророк, по-моему, пророк Иезекииль, по-моему, или один из пророков, или Осей. Бог ему призвал быть пророком. Один Бог говорит, хочешь пророчествовать? Да, хочу. Хорошо. Иди покушай там. Деликатес. Человеческий там. Говно. Извините за выражение, но так, немножко. Вот. Иди покушай. От другого человека, не свое, а другого человека. А Бог его помиловал. Он говорит, ладно, возьми у корова. Там повкуснее, наверное. No. И как только он... Фу. Ты говоришь фу. Именно грех этот народ. Потому что Бог не хочет, чтобы он пророчествовал от мозги. Потому что пророчество или пророк – это жизнь. Евангелист – это жизнь. Апостол – это жизнь. Христианин – это жизнь. Это не с головы. Мы не притворяем быть христианином. Мы не притворяем быть служителем. Потому что служение – это жизнь. Мне сегодня было приятно слушать, когда Алена говорит, да, я всю жизнь ездил в багаже у папы. Это жизнь, пастор. Потому что по-другому никак. Это жизнь. Он пастор дома, он пастор на улице, он пастор на работе, он пастор и в церковь. Так же, как и ты. Люди думают, что проповедник это просто я стою в микрофон. Если ты берешь, о чем ты будешь рассказывать людям? Но Бог хочет, чтобы мы рассказали, исходя из внутри нас, от жизни. Вы меня слышали, да? Так что в любой момент может тебя разбудить. Иди проповедовать. Ой, Библия, где? Я еще не читал, я еще не готов. Чтобы в любое время ты смог взять микрофон и проповедовать. Потому что проповедь – это жизнь. Вы меня слышали, да? Когда Йов проходил через эти моменты, он много вещей не понимал. Почему так? Почему так? Почему так? Бог меня забыл. Наверное, у меня родовое проклятие. Наверное, у меня это. Наверное, у меня это. А в конце он говорит, о, Господи, прости. Я говорил о вещи, которые я не знаю. Я о тебе слушал. А теперь я тебя знаю. Потому что одно дело это слушать о Боге. А другое дело – это знать Его. И один из наших проблем – это в том, что много теорик. Много теорик.
Потому что мы живем в пророческое время, который Даниил пророчествовал, что в последнее время знание умножится. Это так во всей сфере. Не только библейские. Это так люди сегодня знания доступны, и знаний много. И также и библейские знания много. У каждого свои откровения. Но как только Бог начинает трясти немножко, ты понимаешь, что там это только голова. Поэтому во время этих моментов люди, некоторые падают, некоторые уходят, некоторые в депрессии. Но благовие заключается в чем? Я любящий Господа, призванный по Его чего? Все содействует к чему? К благу. Это слово, я называю это пророческое слово, которое всегда актуально для нас. Каким ни была бы ситуация, я всегда говорю себе, христиан, эта ситуация, она будет тебе ко благу. Может быть, ты до конца не видишь всю картину, но я уверяю тебя, я любящий Господа, все содействует ко благу. Ты никогда не станет Израиль, если Яков откажет пройти через трудности. Не бывает воскресенье без смерти. Чтобы было воскресенье, надо, чтобы он умер. А зерна, которая упала на земле, она не приносит плоды, если не умрет. Поэтому, как один муж Божий сказал, что Бог не использует несокрушенное сердце. Я с ним согласен. Поэтому Бог придется работать с нашим сердцем, чтобы мы были этим сосудом, который Он хочет. Я закончу. Есть одно местописание, Иеремии 18. Первый по-моему, 5 стих. Или 6. Он говорит пророку Иеремии: иди в дом горчичник, как там, горчичник, да? Горчичник, вот. И там я с тобой поговорю. И Иеремия пошел туда и наблюдал картину. Мастер начал делать свою работу. И ваза сломался. Но самое удивительное, мастер взял этот ваз, он сделал другой ваз. То же самое ваз, который сломался, то же самый материал, он переделал другой сосуд. Мне всегда приятно рассказывать эти истории. Скрипач, как их называете? Скрипач, да? Он был маэстро, скрипач. Заказал скрипка у великий мастер. И ему сказали, что заказ готов. Он пришел, взял скрипка, звук не то. Классный, красивый скрипка. Он взял скрипка, что за ерунда? И все разбил. Я тебе заказал нормальный скрипка. Делаешь новая скрипка, новый заказ. Через несколько времени он вернулся обратно. Ему дал скрипка. Он думал, что это новая скрипка. Это был тоже самая скрипка. Когда он взял, вау! Звук классный. Но он не знал, что это старая скрипка. Я к чему? Может тебе кажется, что все разрушилось. Но кто во Христе, он новый тварь. Как новое творение, да? Как там написано? Новое творение. Все по-новому. И иногда бывает, что то, что Бог так классно все сделает, мы пытаемся все переделать. И вместо того, чтобы все хорошее сделать, мы начинаем все разрушить.
Но слава Богу за Его милость. А то, что даже когда мы все портим, Он приходит и все восстанавливает. И на лучшее качество, чем было раньше. Поэтому, может быть, Бог тебе что-то доверил, и ты все испортил. Это не причина, чтобы разочароваться. Обращайся к твоему Богу и скажи: Господь, я все испортил. И Он способен все восстановить. Потому что Он говорит Иеремии: разве я не могу сделать для Израиля то, что этот горчичник сделал для этого сосуда? Может.